Карачаевские лошади, которых на Кавказе веками ценили за выносливость, сообразительность и настоящий горский характер, получили мировое признание. Коннозаводчики из Франции выдали этой породе официальный генетический паспорт, своего рода сертификат качества. Наш корреспондент Максим Березин побывал на родине этих скакунов и убедился в их уникальных возможностях. Для скакунов этот крутой в буквальном смысле забег лишь разминка перед действительно изнурительной скачкой. Экстремальным конным трофи отмечают неофициальный, но популярный горский праздник, в котором главный герой и участник – конь карачаевской породы. И ведь не скажешь, что карачаевские лошади внешне какие-нибудь особенные, чем-то кардинально отличаются от других пород. И тем не менее они уникальны, ведь нигде в мире больше не встречается лошадей с такими выдающимися альпинистскими навыками, сложный горный ландшафт и суровый климат – их родная стихия. Про них вполне можно сказать обычная рабочая лошадка. В карачаевских скакунах нет утонченности и грации английской или арабской породы, но именно этот конь настоящий марафонец с горским характером. Что он выражает? Показывает, наверное, свою гордость. В начале 20 века на карачаевских лошадях был совершен скоростной забег из Пятигорска в Ростов. 550-километровый путь они пробежали за несколько дней, преодолевая по 150 километров в сутки. Во время коллективизации 30-х годов и разрухи 90-х карачаевская порода лошадей едва не исчезла. Сохранить ее удалось только общими усилиями государственных и частных конюшен. Своего первого коня Ахмат Алиев купил на бойне из жалости и вскоре понял, насколько благодарными могут быть эти животные. Общения днем не хватает. Среди ночи иногда бывает, поднимаешься, идешь, постоишь рядом, пообщаешься. На Домбае через горные перевалы карачаевские лошади издревле возили местных жителей. Сейчас этот способ передвижения очень популярен среди пограничников и туристов. Других возможностей преодолеть многокилометровый путь на головокружительной высоте здесь пока не изобрели. Много лошадей, много туристов, потребности, группа по 50, по 30 человек ходят по горам, по разным маршрутам. У нас около 45 сертифицированных маршрутов именно горных. Они бегают эту лошади с туристами. Прекрасно. Чтобы сохранить древнюю родословную породу и не дать ей раствориться в лошадях других кровей, карачаево-черкесские коневоды провели специальный генетический анализ. Эта практика, принятая во всем мире, позволяет выделить племенных коней. Результаты экспертизы, сделанные во Франции, способствовали официальному признанию карачаевской породы. Мы зарегистрировали Тауро породы, которая должно стоять на левом бедре лошади, вот она зарегистрирована. Мы зарегистрировали печать. Генетический паспорт, конечно, не гарантия того, что завтра карачаевские лошади окажутся в лучших конюшнях мира. Нужны регулярные победы на международных выставках и турнирах. Впрочем, в своих силах карачаево-черкесские коневоды не сомневаются. В этом смысле у горских наездников и их скакунов схожий характер. Максим Березин, Максим Ушанов и Сергей Плахтюков. НТВ, Карачаево-Черкесия.